Как всегда, любимый расклад. Стучит, кричит, на порог ступает, двери открывает, что было, что будет, чем дело кончится. Давайте смотрим, что же вам стучит. Стучит работа, да, какие-то ограничения вам стучат, да, много работы, и через эту работу, да, вы ограничиваетесь, стучит вам, грючит вас. Ага, богатство какое-то грючит вас, деньги, да, которые, может быть, как бы ждете и никак не можете дождаться. Стучит, грючит, на порог ступает работа, планы и надежды какие-то на неизвестность, понимаете? Поэтому неизвестность вас это волнует. Стучит, кричит, на порог вступает, двери открывает. Да, двери открывает. Ага, предложение любви, сердца. То есть вам предложение сделают, понимаете? Что было у вас? Да, у вас была прошлая больная любовь, да, от которой вы еле-еле отвязались. Вот, и что же будет у вас? Дальняя дорожка, милые мои. Да, денежки вам будут, да, и счастье. Счастье на всю вашу оставшуюся жизнь. И что? Подарки.